Господа, здравствуйте! Добро пожаловать на ту серию кринжоверов, в которой мы поедем в ней, точно! У нас же в этой серии выезд, да. Но есть небольшие осложнения, значит. Еще в первой серии мы понимали, что если мы просто напяливаем ренджа на раму от газели, и, грубо говоря, то, что было газелью, то мотор заканчивается вот здесь. Ренджа начинает вырывать буквально мотором газели, ему просто тошнит от этого. Но у нас подкапотка у ренджа такая огромная, что этот мотор на этой раме мы можем, как на салазках, вот так вот телепортировать куда угодно, и мы его загоним тупо туда, поскольку мотор очень простой, вот он, собственно, весь, и машина сама очень простая, это просто два прямых швеллера, собственно, сама рама, абсолютно прямые, по которым мотор может ездить как угодно, ни сужений, никаких там игр по горизонтам, ничего нет. С мостом мотор никак не спорит в любой точке, то есть он реально тупо уезжает назад, и все. Это раз. Два, у нас проблемы, соответственно, с колесами, потому что помимо того, что проект должен быть технологичным, он должен быть еще и красивым. И вот здесь есть небольшая задача. Удивительная эта ситуация постоянно с этими рамами, подрамниками и кузовами. Как с X5M и Зилом я до сих пор не перестану удивляться, что рама Зила идеально совпадает по ширине с подрамником X5M. Как Supra-подрамник, который идеально по ширине совпадает с рамой УАЗика. У них у всех примерно одинаковые мысли. Вы посмотрите, как кузов ренджа ложится в раму газели. То есть вот это лонжероны ренджа, они здесь заканчиваются. Уинч! Уинч! А это рама газели. Казалось бы, это просто идеально, но надо еще чуть ниже. К сожалению, несмотря на вот эту идеальную гармонию Land Rover и Горьковского автомобильного завода, все равно придется все это порезать. И проблема на самом деле в эстетике. Все дело в том, что, опять же, проект должен быть красивым, и элементарно арка должна сидеть нормально с колесом. И вот там сейчас обрисую вам проблему. Вот так, к сожалению, это выглядит в текущем конфиге с газелевскими колесами. То есть, хотя и это и кринж-ровер все-таки, да, но не настолько кринж, чтобы это вот так вот, то есть это теряется колесо, оно ужасно маленькое, ужасно узкое, даже по меркам стокового ренджа. А у нас уже кузов уперся в раму. Таким образом, поскольку уже не первый год в оффроуде, у нас есть набор колес. Это вот те самые мои шины, которые скоро встанут на Defender, и они же скоро встанут на ренджа, они на стокового ренджа налезают. Даже если сюда, даже если вот так, то все равно балка еще приподнимется, и это расстояние до арки арка будет здесь. Все равно шляпа, да? Казалось бы, это не проблема, потому что у нас есть очень разные колеса. У нас есть колеса от Зила, кстати, 38. Они могут тоже сюда залететь, но есть проблема. Вот, к примеру, мы берем 35-й. Тоже. Спасибо Антохе, выручил на примерку, дали нам колеса, и даже можно их поездить. 35-е, да, вроде уже понаряднее, арка все равно поднимется, но так или иначе оно не влезает вот в эту арку. То есть придется резать здесь бампер, там придется резать шляпа. Короче, просто шляпа. То есть колесо больше, чем 32 дюйма нам не влезает. Но арку-то надо как-то опускать. И если глобально на ренджа 32-е залетают, и для Range Rover, опять же, 20-й литой диск, который в стоке может стоять на сундуке, легко сюда залетает, и все это вроде как складывается очень. И вот поэтому складывается, но здесь все равно высоко. Поэтому придется распилить газелевскую раму пополам, сделать в ней вот такое вот из швеллеров углубленице, для того, чтобы все-таки кузов ренджа сел глубже в раму, а эта арка села ниже сюда, в колесо, и это смотрелось органично. Казалось бы, только из-за этого изи момента перепиливается опять же половина всего. Трэш так трэш.
Да, кастом это очень круто, но это также на самом деле и очень сложно, потому что, ну, это специфическая профессия. Работа может быть, а может и не быть. Тут нужен подход. Естественно, стабильный заработок делается на станциях, где делается весь список слесарных работ. Это может быть как и сложные работы, так и простое техническое обслуживание. И про один из этих цехов, где машины всегда забивают все подъемники, мастера никогда не сидят на месте, у них много работы и, как следствие, отличный заработок, я вам сейчас расскажу. А для тех ребят, кто хочет работать и развиваться в автотематике, есть отличное предложение от международной сети Fit Service. Здесь ценят в первую очередь тех, кто хочет работать руками. Именно поэтому станции Fit Service обеспечены всем необходимым оборудованием для проведения различных работ. У каждого сотрудника есть своя личная тележка с инструментом и есть доступ к специальному инструменту, в том числе для замены жидкости в АКПП, заправки кондиционера, компьютерной диагностики и еще очень много чего другого. Конечно же, работая с такой компанией, вас обеспечат специальной одеждой, а ваши условия труда будут на высоком уровне. Вы не замерзнете зимой и не вспотеете летом, а под рукой у вас всегда будут все возможные базы данных, Автодата, Зенит и прочее. Ну и, конечно же, есть комната отдыха и душ. Ну и что особенно важно, есть реальный карьерный рост. Сегодня крутим гайки, а уже завтра вы можете стать руководителем станции. Так что, если вам важно, чтобы ценили ваш труд и прислушивались к вашим желаниям, а самое главное, по достоинству оценивали ту тяжелую работу, которую вы совершаете, просто знайте, станции Fit Service находятся в 120 городах России и Казахстана. Все детали и подробности вакансии автомеханик будут по ссылочке в описании. Просто выбирай свой город и откликайся. Получается в итоге, ну, довольно традиционная картина, когда раме нужно что-то обойти. Здесь было вариантов на самом деле несколько. Или рама низко идет дальше и обходит мост. Ну, главное, чтобы посередине было низко, а по краям хвосты рамы обходили мост. То есть тут, в общем-то, случилась классическая ситуация. И как говорится, вот, да, тут все сделано немного так по-своему. Есть вот такой, знаете, как говорят классики. А если кому-то что-то не нравится, то на самом деле вы правы. Потому что проект все-таки трэшовый. И если у вас есть там претензии к швам, к технологиям, к тому, что все это делалось вот по таким вот обходным вариантам, там без всяких там суперзамеров, то успокойтесь, вы абсолютно правы. Мы принимаем вашу точку зрения. Да, это делается не идеальным образом, потому что проект все-таки трэшовый. Шаверма была на один выезд. Вот эта штука, вероятно, тоже на один или на два выезда, но просто очень хочется посмотреть, что будет если, понимаете? Мы первый ультратанк тоже строили, чтобы посмотреть, а получится ли. Но в итоге получилось. А вдруг и сейчас получится? Все начинается с каких-то бета-тестовых проверок и прочее. Мы тут все-таки не на Ми, нам невозможно сразу это все посчитать на компе. Но вот это вот глобально, если мы сейчас дропнем, мы дропнем с топора. Едем же? Да. Уверенно. Хорошо смотрится очень фильтр от Газели все-таки в салоне Range Rover. Это преемственность поколений, социальных слоев. Доброкачественно, как опухоль. Она смотрится примерно так же. Сейчас приедем, да-да-да, мы в пути. Все нормально. Слушай, ну я уже вижу, что хотя бы пороги у Range Rover будут на, в принципе, том месте, где они и были, да, то есть это сток. А мы все-таки не любители вносить какие-то кардинальные изменения в автомобиль. Нам нужно, чтобы все было примерно как-то так. Слушай, ну да, я сижу как сижу. Чуть выше он, конечно, получится, да, понятно что, но незначительно. Хорошо. Чуть выше мы сказали, да, учитывая, что обычно Range Rover чуть ниже меня, вот то есть, вот да, где-то обычно ренжи вот такие, где-то 180, ну на 5 сантов выше. В общем, да, не глобально. Блин, он вот так смотрится, как американские все эти, да, рамы какие-то, у которых грузовые мосты загнаны в пикап. Да, чисто Range Rover Silverado, новая версия. Смотрится, конечно, очень прикольно, если бы не эти маленькие колесики. И вот это вот надо исправлять, и вот здесь-то, ребята, наступает немножечко скрю СПБ. Но, опять же, по требованию заказчика. То есть понятно, что это, конечно, логика, не логика, но с вот этим задним мостом, походу, придется прощаться.
И тем временем вы смотрите, что у нас есть практически готовая коммерческая транспортная единица. Все, значит, задник мы взяли от «Газели» и приварили его прямо к кузову ренжа. Это чтобы меньше морочиться с гибкой металла, с подгонками, с этой, потому что, понимаете, ну это столько резать, столько подгонять нереально. Здесь, конечно, тоже резать, подгонять, но хотя бы вся задняя часть уже готова, с ребрами жесткости, то есть это все, ну, понятно, да, что немножечко вот так, но мы никогда и не говорили, что это суперсерьезный проект. И самый обыкновенный 3-метровый борт от обычной бортовой «Газели», который сюда, как вы видите, на газелевскую раму, естественно, прекрасно залетает. Значит, вниз на колеса сейчас вот туда не смотрите, они будут совсем другие, и там сейчас мы, наверное, не будем рассказывать, почему там стоит мост от Волги, да. Там будет нормальный грузовой мост, и машина будет функциональна, но чуть позже, потому что все уперлось на самом деле в колеса. И исключительно вся возня снизу, казалось бы, да, ну мы уже готовы, можно было ехать на самом деле. Зачем мы вытаскивали мост, зачем вообще все это? Для того, чтобы, как в начале серии мы и говорили, сюда залезли нормальные колеса, которые уже собраны на 32-й АТшке, соответственно, и без проблем существует. Но это еще все относительно просто. Давайте покажу, как моторчик-то залетел. Он прям в домике там сидит, как родной. Оп. Оп, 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 оп. Торпеда обратно накинется. Приборка, наверное, будет, кстати, газелевская. В чем будет дичь? То есть верхушка будет ренжовая, а вместо ренжовой ЖК приборки, естественно, будет газелевская. Таким образом, даже приборы у нас будут, и все будет работать. А вот с балкой, опять же, с передней возникли серьезные проблемы. Потому что она слишком широкая. И на нее, ввиду того, что у нее ступица выпирает перед тормозным диском, сильно не напялишь никакие литые диски. Если мы так все это сделаем, то литой диск будет вот настолько торчать из-за машины. Это не круто. Поэтому нашлось решение. Есть балка покороче, соболевая. Да, это Соболь-балка. Но и в ней есть проблема, она немножко другая, отличается от газелевской, и она, получается, все-таки била по поддону двигателя. Поэтому балку сделали немножко с занижением в средней части. Таким образом, она с поддоном двигателя уже разойдется, залетит наверх. Она чуть уже газелевская, типа Сантов на 20, наверное, потому что газелевская очень широкая. Чисто за счет торчащей ступицы. Потому что... 20, да? 12? Ну, опять же, да. И, соответственно, у нас не будет спереди дисков от Спарки, которые развернуты наоборот. Короче, с вылетом там все налаживается нормально. И колеса будут стоять по-человечески. Таким образом, это, ну... удивительно, что обычно в этом узлу самый абзац со всеми свапами всегда. Просто нереальная катастрофа, как все здесь разместить, это двигатель, куда-то ничего не влезает. В нашем случае, поскольку огромная подкапотка ренжа, маленький газелевский двигатель и прямая газелевская рама, вот здесь-то как раз проблем нет. И, соответственно, огромные проблемы у нас также возникли сзади из-за тех же колес, потому что широченный газелевский мост с литыми дисками от легкового автомобиля обычного ну никак не будет совпадать, поэтому назад также залетит Соболь-мост. Вот основная проблема, из-за которой мы, собственно, мост и меняем. В «Газели», вот прямо вот сейчас, вот газелевский мост, который лежит прямо здесь же на улице. У него, как вы видите, нереально выпирает ступичный узел. А вот Соболевский мост, на котором этот ступичный узел уже сюда зажат. Для перехода на литой диск нам в любом случае еще понадобится переходная проставка, потому что это газелевский диск, а у нас литые диски от BMW. Таким образом, эта проставка будет в итоге как раз ровно той же толщины, что и, по сути, торчит ступичный узел. А в «Газели» нам пришлось бы эту проставку делать еще вот такую. Опять же проблемы с вылетом, здесь еще диск, широченное колесо и весь этот абзац. Вот эти самые 12 сантиметров разницы между «Газель-мостом», который под Спарку, и Соболь-мостом, который одиночка. Да, сейчас люди начнут говорить, что Соболь-мост типа с меньшей грузоподъемностью. Ребята, поверьте, я в грузоперевозках не первый год. Сколько надо, столько повезет. Не было такой задачи, с которой бы Соболь-мост не справился. Знаешь, свои 1,5 тонны он будет просто исправно тарабанить и не развалится, по крайней мере, в наших масштабах. Так что с Соболь-мостом все здорово. Прям сюда проставка, она же закрывает ступичный узел, на нее уже, соответственно, литой диск ставится. И погнали. Успех неизбежен. Че вы? Едем дальше.
Слушай, нет, ну выглядит он прям вот грязь такая, хорошая, в хорошем смысле этого слова, прям грязь. Такой на расширение сзади, черный. Ну, колеса, конечно, делают погоду здесь прямо очень мощно они прям делают. Я увидел тогда, как это будет смотреться. О, стекла! Ты прям так это увидел? Я думал, будет хуже гораздо. А, это родные задние треугольнички, вот это вот, да? Вот Арига, да. Здесь все стилизовано. Командир, все по стоку, да? Смотри, тут даже заклёпочки. Электротонировка работает, самое главное? Нам не нужно лишений, поэтому машина будет просто с кем-то по улице ехать. Я очень доволен результатом. Это прям, ну, супер. Выглядит вот этот, прям вот эта вся картинка. Мне кажется, мы сможем наладить реэкспорт этих машин в Англию. И они вот это увидят, скажут, Надо брать. Да, надо брать. Что мы делали раньше? Почему Defender есть грузовой, а Range нет? Место сейчас. Да, Понятно. да, и место главное. Ну, тут всякие кондиционеры там сюда встанут и так далее. Очень круто. Да, поскольку механика, теперь же есть и педаль сцепления. Погоди. Господи, она отзяла! Я же ее узнаю в ночи. Это педаль сцепления, которая раньше была педалью газа в Зиле, алюминиевая. Но вы помните, что «Газель» плохо ехала? Что там были какие-то косяки по мотору? Да. Бензонасос. Просто первое попавшееся слово сказал бензонасос. Ты мог с таким же словом сказать, я не знаю, кардан. Ступица. Нет, у нас новые катухи, новые вот эти вот. Штучки. И бензонасос с баком. Цветные штучки. Ну, новые. очень верим в это. Вакуумник. Потому что Range Rover должен ехать, ну, по кайфу. Вакуумник от Range. Тормоза будут уверенные, я понял. Хотя и сзади барабаны. Но все-таки коммерческий транспорт, да. А теперь технические подробности. Короче, мост, который поуже, сверху на него проставки переходные между ступицей газелевской и ступицей непосредственно BMW-шной, и уже BMW-шные диски на нашей 32-й резине. Передняя подвеска у нас также соболевая. Таким образом, у нас и перед, и зад от Зополя, и перед, и зад. Рама у нас газелевская, кабина у нас рейндж-роверская. От чего вешать номера, мы до сих пор понятия не имеем. Потому что и какие брать с собой документы, насколько, на 5 машин, от всего, чего здесь детали, мы также не знаем. При этом сам мост также пришлось двинуть назад. То есть мост стоял не здесь. Крепление рессор, естественно, сдвинуты назад, потому что в стоке этот мост, он где-то типа, ну вот здесь он должен стоять, сантов на 50, наверное, 40, да, уехал, хорошо. И чтобы нам все это скомпоновать, зачем уезжает мост назад? Потому что по компоновке у всех газелей, у грузовых автомобилей задний мост стоит посередине кузова. Это нужно, чтобы было удобно машину грузить. По-любому не получится. Если бы мост оставили на родном месте, то получился, что у нас кузов съезжает типа назад, что смотрится очень плохо визуально. Как вы понимаете, все это делалось вообще ради первично визуальной составляющей. Наше желание удержать все это еще в грузовом сегменте, это уже опция. Фактически это просто должна быть очень нарядная, красивая, прикольная картинка. Поэтому пришлось, чтобы сохранить ту же самую пропорцию, двигать назад мост, а кузов сам у нас, соответственно, будет свисать, наверное, где-то вот настолько от задней поперечины. Что на самом деле не проблема. Отсюда придется сделать некие еще удлинения, на которые задняя балка повиснет уже с фарами, и визуально это сзади даже будет смотреться прям все как родное. И самое главное, это будет самый красивый коммерческий транспорт в мире. Скорее бы поехать, прям реально вот не терпится. Блин, он смотрится супер дерзкий, короче. Он прямо реально... Это хищник, это хищник. Блин, она выглядит вообще офигенно. Это учесть, что он еще без кузова, он как бы такой типа дурацкий. Но передняя часть смотрится отлично. Может, мордаху, конечно, повыше надо было, я вот что думаю. Потому что он весь такой сейчас в землю смотрит. Так далеко мотор уехал назад, это вообще просто... Как в этом, в раме, да? Да. Ну реально, мозги по штату, как в Land Rover, аккум по штату, как в Land Rover. Какой красавчик, а! Ну, с мотором какая-то хана однозначно. Тархунчик там стоит, да? Сижу я так на краю, видишь, за руль держусь. Это задняя прям реально, да? Нет, ни хера. Ты в газели. Я нормально, я дома. Отличная тачка.
Пока еще ничего не работает, но заработает. Нормально, нормально, едем. Что-то мы там переехали внизу, ёптель. Ну, короче, мотор не едет, сцепления нет, сиденье не прикручено. Вроде проект готов, можно забирать. Тестовый выезд показал у нас две основные проблемы, с которыми ехать, по идее, нам нельзя. У нас нет тормозов и руля. Вроде бы все в порядке, но, на мой взгляд, звучит довольно критично. Согласитесь, если у вас машина не рулится, не тормозит, это беда. С тормозами сейчас ребята пытаются разобраться с закисшими поршнями, но на самом деле я уверен, что дело не в этом, потому что до заправки и обратно, это, по сути, можно сказать, 100 метров по дороге проезжаешь, все остальное ты едешь просто по грунтовке здесь, да, ты даже не выезжаешь на улицы глобально. Передние тормоза уже рука не держала, но и греются и барабаны. Если с передними тормозами, допустим, подклинившие поршня, я еще согласен, что они могли быть, но барабаны-то при этом какого городового грелись, хотя педаль тормоза даже не нажималась. Естественно, у машины нет выката, но он иногда появляется, то есть тормоз нажмешь, вроде, короче, тормоза ведут себя неадекватно, поэтому, конечно, сейчас вот суппорта переберем, я уверен, что это не поможет, это раз, а два, это руль. Шокирует, естественно, в первую очередь Range Rover на палочке. Серьезно, это Range Rover на палочке, и она действительно работает. Но проблема в том, что вот наше рулевое колесо, и это его люфт. Короче, я сильно уверен, что ребята из Crew рассчитывали, что я все-таки с этого теста уже не вернусь, потому что помимо, значит, заклинивших у нас тормозов и неисправной, рулевой машинки, которая имеет на самом деле незначительный люфт, еще оба рулевых маятника были разбиты. Ну это ладно, с пацанами мы потом разберемся, собственно, отдельно. А вопрос сейчас к газу, потому что у нас есть два рулевых маятника, которые люфтят. Люфтят они прям вот так, ребят, смотрите, прям хорошо люфтят, разбиты. Конечно, если бы мы в сервис обратились, нам бы сразу сказали, что с рулем не так, но мы в Crew. Поэтому, значит, мы поехали на рынок, купили два ремкомплекта маятников, из них, что удивительно, ну, есть левые и правые, да, все понятно. Так вот, левый на подшипниках, правый на пластиковых втулках. Собственно, вопрос, какая есть экономическая или инженерная мысль вообще целесообразности в том, чтобы сделать один на втулках, причем это пластик, это даже не полиуретан, похоже, а второй именно на подшипниках, как, собственно, и хотелось. Ну, левый основной, да, он на подшипниках, на который с машинки самое усилие, сошка прилетает, да, который чисто через тягу уже правый, он на втулке пластиковый. Но почему оба-то не сделать на подшипниках? Вот это, конечно, большой вопрос к газу. Но мы продолжаем. Поехали в лужу, пацанём, а? Не-не-не-не. Все, стой. Стой. А как ты там? Блин, какой он шикарный все-таки. Фига тебя там колбасит. Что происходит, кто знает? Блядь, бензин выливает. Аж из бака, да, плещется. И все-таки передние пружины нужны другие. Морда севшая прямо. Но условно это можно назвать первым выездом. Значит, если вкратце, номера решили оставить все-таки от Range Rover, потому что мы хотя бы точно знаем собственника, где он живет, и в случае чего, как он хотя бы поможет ее вытащить обратно. Поэтому номера от Range Rover. Поэтому это все-таки Range Rover Profi, а не Газель Luxury Edition. Это ренжак. А рулевой у нас теперь есть. Тормоза теперь вроде как стали получше. Значит, нужно поставить пружины вперед нормальные, потому что эти севшие. Доделать еще пару мелочей по электрике. Конечно же, снять ФСОшки. Поставить крышку на бензобак. И уже нормально выехать в город. Так что ровно через неделю смотрите здесь на основном канале выезд
кринж-ровера в город. Реакция людей, мнение ДПС и, как говорится, как повезет. Огромное спасибо, что смотрели эту серию. Огромной удачи и пока. Но он шикарен. Таксист? Он реально... Нет, не таксист. Range Rover шикарен.